أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В настоящее время, наряду с пользой социальных сетей, в них есть и то, что причиняет боль. Противники ахмадийской мусульманской общины, пользуясь этим, прибегают к крайне непристойным высказываниям. Они распространяют ложь и грязь против Хазрата обетованного Мессии, мир ему и благословения, отчего сердца мусульман Ахмади разрываются. В ответ некоторые мусульмане Ахмади, даже имея чистые намерения, используют неподобающие слова, которые могут быть истолкованы неверно. Это не наш путь, и мусульманам Ахмади следует избегать этого. Наша задача не использовать грубые слова и не отвечать в таком тоне, чтобы по незнанию с наших уст не сорвались слова, которые могли бы кого-либо оскорбить. Противники же, используя это, заявляют, что мы, наузу билля, упаси Аллах, оскорбляем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, или его сподвижников, да будет доволен ими Аллах. Тогда как в наших сердцах их почетный статус настолько высок, что даже миллиардная часть этого недоступна пониманию этих людей. Все наше существование посвящено посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он – печать пророков, любимец Аллаха, а его сподвижники занимают высокое место в наших сердцах, о чем Хазрат обетованный Мессия, мир ему, неоднократно говорил в словах, превосходящих мысли наших противников. В наших сердцах не только посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, занимает такой статус, которого никто не может достичь, но высокое место занимают и его сподвижники. Каждый мусульманин Ахмади должен помнить об этом и избегать слов, которые могут создать неверное впечатление или привести к его появлению. Некоторые мусульмане Ахмади думают, что, отвечая так, они проявляют рвение, но это мнимое рвение – невежество. Если мусульманин Ахмади говорит нечто, что может быть истолковано неверно, он позорит Хазрата обетованного Мессию, мир ему, и общину. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: вы всегда должны проявлять терпение. Он также сказал: они оскорбляют меня, но я не обращаю внимания на их оскорбления и жалею о них, ибо они, будучи неспособными достичь моего статуса, скрывают свою беспомощность и низость только за счет оскорблений.
हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि तुमने सब्र करना है और हमेशा Они используют подлые и низкие приемы, потому что у них нет доводов, нет ответа, и они лишь хотят оскорблять. लेकिन मैं उनकी गालियों की परवाह नहीं करता और ना Пусть выносят фетвы о куфре, фабрикуют ложные дела, клевещут и обвиняют. Пусть используют все свои силы, чтобы противостоять мне, и увидят, в чью пользу будет окончательное решение. ये कमीनापन और अच्छे Делайте, что хотите, но Аллах со мной, и окончательное решение будет ясно. इनके पास Если я буду обращать внимание на их оскорбления, то не смогу достичь главной цели, порученную мне Аллахом. Поэтому я не только не обращаю внимания на их оскорбления, но и наставляю свою общину терпеть их, ни в коем случае не отвечая оскорблением на оскорбление, ибо это лишает благословения. किस्म किस्म के इख्तिलाफ और Проявляйте терпение и стойкость, показывая свою хорошую нравственность. मुकाबला कर लें और देख लें कि आखिरी फैसला किसके हक में होता है ये कोशिश करनी है तुमने ये कर लो लेकिन अल्लाह ताला मेरे साथ है आखिरी फैसला तो नजर आता Помните, что между разумом и гневом существует опасная вражда. है अगर परवाह करूं तो असल काम В гневе и пылу разум не остается, но тому, кто терпит и проявляет стойкость, даруется свет, который наполняет его разум и мысли новым сиянием. И затем от этого света рождается другой свет. हूं कि उनको मुनासिब है कि उनकी गालियां सुनकर बर्दाश्त करें और हरगिज हरगिज В состоянии гнева и пыла сердце и разум омрачаются, и тьма порождает тьму. तरह पर बरकत जाती रहती है वो सब्र और बर्दाश्त का नमूना जाहिर करें और अपने अखलाक दिखाएं यकीनन याद रखो Это урок, который мы всегда должны помнить. Тот мусульманин Ахмади, который самонадеянно считает себя ученым и начинает отвечать в социальных сетях на возражения так называемых мул и противников, должны избегать этого. खाता है उसको एक नूर दिया जाता है जिससे उसकी अक्ल और फिक्र की कुव्वतों में एक नई रोशनी पैदा हो जाती है Если нужны ответы, обращайтесь к ученым общины, обладающим глубокими знаниями, и к литературе общины. Ответы должны быть основательными, решительно опровергающими их обвинения и доводы. Следуйте учению Хазрата Обетованного Мессии мир ему, जिसे हमेशा हमें याद रखना चाहिए которое является истинным исламским учением, иначе, оставаясь в общине, вы позорите ее. सोशल मीडिया पर जवाब देना शुरू कर देते हैं गैर अहमदियों के जो नाम नेहाद मुल्लाओं हैं उन जो लोग इतराज़ करते हैं इनके इतराज़ों कर Да защитит нас Аллах от зла врагов и дарует разум тем, кто проявляет ложные обвинения и порой без причины, используя слова, которые становятся причиной смуты и раздора. Вместо ответа в социальных сетях पूछा जाए और उसके जवाब ऐसे दिए जाएं जो वाकई ठोस हों और उनके दिलियों को उनके Вместо ответов в социальных сетях склонитесь пред Аллахом, совершенствуйте свои намазы, вкладывайте в свои простирания низ перед Аллахом такую боль, чтобы ревность Аллаха поскорее пробудилась, и мы смогли достичь гораздо лучших результатов, чем те, которых эти люди пытаются добиться своими ответами. शरीरों के शर से बचाए और उन लोगों को भी अकल दे जो झूठी गैरत दिखाने वाले हैं और बाज़ दफ़ा बिला वजह बाद अल्फाज इस्तेमाल करके फितना व फसाद को फैलाने का मुझे बन जाते हैं अगर हम सोशल मीडिया पर इन जवाबों Каждый мусульманин Ахмади должен избегать слов, которые дают врагу повод безосновательно утверждать, что Ахмади сказал то или это. को पैदा करें कि जिससे अल्लाह ताला की गैरत जल्द जोश में आए Наша нравственность должна быть высокой, и тот, чья нравственность невысока, не выполнил обязанности своего баята Хазрату Обетованному Мессию мир ему. हासिल करना चाहते हैं इसलिए हर अहमदी को इस चीज़ से बचना चाहिए कि कभी ऐसी बातें ना करें जो दुश्मन को बिला वजह ये मौका दे कि अहमदी ने ये कह दिया और वो कह दिया हमारे अखलाक Мы должны оценивать себя, каждый должен задуматься и вместо неподобающих ответов обратить внимание на молитвы. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की बैत का हक अदा नहीं किया बस हमें अपने जायज़े लेने चाहिए हर एक आपको जब अपना जायज़ा ले सोचें
और बजाय गलत किस्म के जवाबों के Да дарует нам Аллах способность к этому и обратить зло противников против них самих и защитит нас от него. उलटाए और इससे बचाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر